Что я боялся? Мама, я ест краба. Мама, сейчас она проглотит его. Да вот, ты взяла в рот уже. Все, да. Все, видишь, сейчас проглотит. Ничего, я сыграю. Да где? Очень на фоне покажи. Вот он. Гру. Мало жизни-то. Крепость. Иди. Вот он. Да. Чё? Не понял. Его нет, не стреляй. Да что это брал? Ну вот, он меня уже стрелял.